поле было все белым-бело, потому что это поле белым снегом замело. И стоял в том белом поле белоснежно-белый дом с белой крышей, с белой дверью, с белым мраморным крыльцом. Потолок был белый-белый, белизною пол блистал. Было много белых лестниц, белых комнат, белых зал. И в белейшем белизале спал без горя и забот, спал на белом одеяле совершенно черный кот. Был он черен, словно ворон, от усов и до хвоста. Сверху черен, снизу черен, весь сплошная чернота.